Дняй Струнка. Слава Украине! Слава! Господа, собрались мы сегодня по такому поводу. У нас есть два новых человека, которые будут принимать Существует... сегодня присягу. Перед тем, как они примут присягу, скажу несколько слов по поводу того, что как мы здесь воюем и как будем воевать. Значит, все новенькие, кто всем повторяю, в течение дня ходим одетыми и обутыми. На ночь разбывайтесь, вопросов нет. Но в течение дня ходите одетыми и обутыми, потому что это важно. Если вдруг что-то случится, ночиком вы по полю не побежите. А если побежите, то недолго. А пока будете обуваться, кого-то вот убьют, может быть. Возможно, даже важно. Поэтому этот момент важен как и все остальные моменты на войне, которые вроде как кажутся важными, но не важны. Если тебе неинтересно, то я не, не вытащишь руку, И все будет вообще. Это первый момент. Второй момент. Мы все здесь находимся с одной целью. Мы хотим защитить свою родину. Как из нас, кто эту родину называет, чем он мотивируется, это вопрос второй. Все вы здесь находитесь добровольно все вы здесь можете погибнуть, вас могут ранить. Поэтому ваша мотивация совершенно искренне и понятна. В связи с тем, что мы все здесь находимся для защиты своей Родины, то мы живем одним коллективом. Потому что, возможно, каждому из вас придется завтра оказывать помощь своему товарищу. Поэтому по поводу конфликтов в коллективе, ребят, если у вас есть с кем-то какие-то моменты не выяснили, не надо их выяснять кликом, а тем более передергиванием оружия и всего остального. Такие моменты тоже бывали. Не у нас в батальоне, но бывали. Если вам что-то не нравится, ходите ко мне, будем решать этот конфликт каким-то образом. Потому что мы все должны быть уверены друг в друге. Находясь на позиции или еще где-то, мы все должны знать, что товарищ, который будет рядом со поможет им в случае чего должны думать о том, что я с ним вчера поругался, блин, но он уже уже стрельнул спит. Поэтому это тоже важно. И третий важный момент. Если кто-то из вас чувствует, что он в силу каких-то причин, физических, психологических, не может здесь находиться, никто у вас не будет в этом упрекать, в том, что вы не можете. Возможно, были такие люди, которые уезжали, а потом возвращались назад и нормально воевали. Просто бывают такие моменты у всех, что вот сейчас сложно, там, либо психологически они не могу, либо физически. Мне надо отдохнуть, передохнуть. Лично я считаю, что это будет правильно, если кто-то уедет, передохнет, а потом, если будет желание, вернется. Это бывает со всеми. Не все люди рождены для войны, поэтому ничего в этом страшного нет. У меня тоже такое было после моего ранения, когда я вернулся, у меня тоже там пару дней, я думал, что у меня попадут опять. Но у меня попали через две недели опять, и все прошло. Поэтому, в принципе, ничего там страшного нет. Главное, как вы к этому относитесь. Если вы к этому будете относиться нормально, то вы перебоите свой страх, если он есть. Ну, все поменяется. На самом деле, самое главное, это сказать правду самому себе того, чтобы потом не подвести товарища. Нас здесь не сильно много, поэтому, я думаю, в своем коллективе мы сможем разобраться. Это понятно. Есть какие-то вопросы у кого-то? Нет Значит, сейчас я буду зачитывать тех кто присяги. Кто не принимал присягу, повторяет за мной. Я воїн української повстанчої армії. Я, Я по воєн української повстанчої армії. Взявши в руки зброю. Взявши, взявши в руки зброю. Урочисто клянусь, своєю честю, честью і совісті в совістиє, перед великим народом українським. Предстоюся перед великим народом українським. Перед святою землею українською. Перед святою землею. Перед пролитою кров'ю всіх найкращих синів України. Перед пролитою кров'ю всіх синих. Перед найвищим політичним проводом народу українського та Господом Богом. А перед найвищим політичним проводом народу українського та перед Господом Богом. Народом Бога та боротися за повне визволення всіх українських земель, українського народу. Боротися за повне визволення українських земель. українського народу. Від загарбнути, від Та Здобути. Українську самостійну соборну державу. Українська самостійна держава соборна держава. В цій боротьбі. В цій боротьбі і боротьбі можна робити. В цій боротьбі не пожалію ні крові. Не пожалію ні крові. Ні життя, ні життя. І буду битись. І буду битись. До останнього витиху. До останнього видиху. І остаточної перемоги. Остаточної перемоги. над усіма ворогами України. Над усіма ворогами України. Буду мужнім, Буду мужні. відважним і хоробрим у бою. Диважним, та, нещадним землі, да. та, нещадним та нещадним до ворогів землі України. Буду чесним, Буду, чесним, Буду чесним, дисциплінованим, дисциплінованим. революційно пильним воїном. Еволюційно пильним воїном. Ви по черзі одне, інше. Буду виконувати всі накази. суворо зберігатиму. Що розберігатиму? Військову державну таємницю. Військову державну таємницю. Буду гідним побратимом. Буду гідним побратимом. У бою та в бойовому життю. У бою та в бойовому житті. Всім своїм товаришам по зброї. Всім, Всім своїм товаришам, товаришам по зброї. Коли, Коли я порушу. Коли я порушу. або відступлю, Коли або відступлю. Від цієї присяги. Від цієї присяги. То мене покарає. Хахай мене покарає. Суворий закон, закон. української национальної революції. Українська національная революция. Испаде на мене зневага. Испаде на мене зневага. Українського народу. Українського народу. На первый раз нормально. Самое главное не то, что вы произносите или как. Самое главное то, что вы чувствуете И то, ради чего вы сюда пришли Если вы слова там повторяли не вынесо ничего страшного, не обращайте на это внимание. Главное, чтобы вы не сон стреляли куда надо. И все остальное не важно. Слава Украине! Слава! Украина! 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 Украина!